Так, ребят, извиняюсь, у нас были лаги с Твичом что-то, он не хочет подгружать, кстати, сразу файт, сразу же забирает у нас Лину, э, перед этим забирает Драксирова, ответочку сразу же, ДК ложит двоих Лину и Нагу Сирену, э, играет у нас команда ДКЮА против Виндвариорс. Э, все будет на Ютубе, в Твиче жаль, мне очень жаль реально, что вы не смогли посмотреть что-то с Твичом или с нашей трансляцией, непонятно, мы разберемся над этим позже льется все на жесткий диск. Э, и да, стартуем мы только, грубо говоря, с 16 минуты. Счет 5-8. Э, ВВ у нас ведет пока. Э, ДК начинает догонять. У нас их, они на начале проигрывали более жестче. Вот, кстати, подстанивает у нас, подстанивает Драксира, залетает у нас Кьюшечка. И врывается, врывается у нас, забирает Ой, не успевает нога слипнуть, не успевает, забирает Лину. Счет становится 8-6. И забирает Тавер команда DKUI. После Тавера мы посмотрим графики, ребят. Так вот. Экспаун. ДКЮА -э, проигрывает 1000 по XP. И проигрывает 3000 по голде. Вейт, что-то там не то с командой ВВ лагает пишут пишут ребята лагает у них все стартует там все все прошло радуемся что быстро так дакаюа кстати видят всех а вот уже трек спал и никс может а, не наверное не хотя может в эндэту зайти полить страту от сзади здесь команды у нас ВВ и в одну секунду ворваться Никс, а, разворачивается Никс уходит в эндету у нас Лайстиллер влазит В него Вот, ластиллер вылазит, начинает грызть Вот, но попадает Никс в вендетте. Кстати, попадает у нас э, Под э, скиллы И вот падает сразу у нас Отъезжает Никс, но сразу в ответочку падает бх и алхимик Алхимик делает байбек. стеночка, кстати, Дарксира помогла немного, но не, не, так, чтобы сильно. У нас лайфстиллер еле живой мансует он. Вот, байбек все-таки был байбек и забирает у нас лайфстилера. стиллер делает тоже байбек. Падают еще двое, еще два героя. Это Шторм, Спирит и Бейн. И 12-8. Команда ВВ держит лидерство, держит. И байбек от лайфстиллера ничего не дал. Кроме того, что он потерял голдишку. Потерял галдишку так, а сколько у него сейчас байбак стоит? Там не написано. Нет, не пишется. Так. 500, 500 голды, 500 голды он потратил на байбак и после него он ничего не сделал. А, еще и ТП наверх. Ну, грубо говоря, там почти... Сколько там? Почти 700 копеек. Эээ, и это в никуда. При экономии этих 700 копеек у него, думаю, уже что-то начало появляться. Но, а пока у него -то есть только армлет, как вы видите, и фейзы. Ну, и брастер один. Так. И мы смо смотрим, смотрим за игрой. Игра сейчас будет скучноватой. Так как... Хотя, мне кажется, нет, наоборот, наверное, будет экшена много, потому что ДКЮА нужно возвращать свое, свои ну, лидерство. Все-таки у них две игры, две победы. А ВВ только открывает сезон. И наблюдаем. ДК его сейчас ходит кучей. Ну, в принципе, ВВ у нас делают все то же. Хороший вардинг. Отобе... Нет, вот. не хотя от их команд есть в, в чужих лесах варды и и Сентрик, и обычные и обсерверы кстати вот стоит обсервер вард он что не видит этого почему не прийти и не забрать так в мид в мид у нас выдвигается вся команда ВВ счет напоминаем 12-8 так а команда ДК вот тоже подтягивается у нас в Дарксира имеется Мека Имеется уже стена второго уровня И... Цепляют у нас, цепляют Просветочка у нас А, сон, сон от Наги Сон от Наги держит всех Она сейчас только его отпустит, сразу стан влетит Стан в двоих летает, но успевают, успевает прожать у нас Рейдж э, э, Блин, Никс реально уже сбивает Такой файт, и забирает у нас Падает Шторм, падает БХ, падает Нага Сирена Делает байбек у нас БХ Залетает стан у нас, залетает, там прячут, в слип в слип прячут у нас алхимика. Нет, за ним никто не выходит. Нет, все-таки выходит. Ну куда врывается лайфстиллер? Здесь же так много народу. Он получает и отходит назад. Просто получает. И. Стан летит у нас в Дарк Но команда не поддержит. Команда не поддержит. Сейчас становится 13-10. Размен был, напомню, 2 в 1 в пользу команды ДК Юа. Неплохо они начинают играть. Неплохо. Так. Вот, Шторм хотел что-то сделать у нас БХ, но не получилось. Все-таки ждет, чтобы Тавер, наверное, задынаить. Только задынай же. Я думаю, у тебя хватит. Нет. Что, не будешь товар Тавер? Отдал Тавер. Боже мой, Шторм, ты о чем думал? Можно было заденайт спокойно тавер, ну, капитан команды, ДКЮА Сделал бы денайт, дал бы меньше денег. Барабаны у нас появляются у Ластиллеров в это время. И еще 800 голды наверх. А у Алхимика у нас есть Баттлфура, Мидас и Лайтар. Ну да, алхимик сейчас фармит довольно а хорошо. Вот мы видим 135 крипа у него. Так. Не, не могут найти него стилера. Он спрятался и правильно сделал. Вот он сейчас выйдет и сразу увидит алхимика, который фармит. Фармит его стак. Просто фармит его стак. Видят, видят, кстати. У нас... Вот, ловят у нас, ловят. Ловит у нас и алхимика в это время. И смотрите, как хорошо залетает Лина. Она так пристанивает, забирает сразу двоих. И Бейн, и Никс отправляется в таверну. Алхимик в ответочку и с Линой тоже уходят в таверну. Хорошая стена от Дарксира. Дарксир еле живет. Но его все-таки подрезает. Подрезает БХ. И размен 3 в 2 в пользу команды ВВ. Неплохой файт. Ну, вырезал. Просто вырезал у нас. Этот. БХ бедного Дарксира. Ну, в ДК ЮА еще осталось Керри и Мидер. Керри и Мидер живые и могут противопоставить что-то команде ВВ. 1700 голды, кстати, у Лайстидера после файта. Так, в Шторжен Спирита у нас только Ультимейт Орб, Арканботы, Мантия и Стики и Ботинок. У нас здесь блин, барабаны, кстати, у битмастера. Блин, барабаны, ПТ, э, Боттл и Стики заходят на говслипе на двоих, на троих, кстати, видят всех троих. Прилетают здесь на ТП, ребята. Лайфстилер успевает зажать, кстати, у нас Рэйч напиливает Лину, забирает Лину буквально быстро. Но сразу же в ответочку падает Шторм. Лайфстилеру нужно бежать. Заберут все-таки, заберут здесь, без шанса у нас забирают Бейна. Лайфстилер хочет с разворота напилить еще кому-то, но он от он просто падает. Просто у нас падает. Четыре человека из команды ДКЮА. Один Дарксир был в лесу. И он не упал. Только потому 20-13 становится счет. Команда ВВ тащит просто игру. Начинает тащить, закрепляет за собой свое преимущество. И начинает забирать талос. По графиках мы видим 3000 плюс по XP, но это не такой уж большой разрыв на 24 минуте. Но почти сколько здесь почти 10 тысяч в плюс по голде там 9 это да это уже значимая сумма так у нас бкб покупает себе алхимик через 300 копеек у него уже будет весь он готовый что ему здесь в лесу два стака формануть и все привет бкб так 100, 100 голдишки не хватает вот команду кстати палят бейн идет только Бейн может... Нет, Бейн не идет. Винди это юзается. Винди это юзается и бегут. Никс увидел. И будет просто бежать, бежать до конца за командой. Может они все-таки стопятся или не застопятся. Нет, нет, не застопятся. Они по таврам и Кстати, БХ у нас Так, Дарксир у нас идет в пайп. В это время прилетает у нас уже алхимику БКБ не могу его выделить и еще голдишка наверх капает из стаков еще 800 голды наверх только что только что купил БКБ еще уже заработал 800 голды да на алхимика сейчас работает вся кажд, каждая минута работает сейчас на алхимика 25 минута время его его фарма а с, с таким-то затаром ребят него ГПМ сейчас 653 уже считая того, что он только что Медас проюзал, 660 ГПМ, у на 25 минуте, неплохо, неплохо, он очень хорошо даже. Так, Алхимик, что же он будет покупать следующим артом? Так, кстати, худы появляется у нас у Драксира. Вид, видят у нас Лину. Смотрите, как грызается. За секунду сбивают Лину. Дальше подлетают, цепляет Нагу Сирену. Нагу Сирена без ульта 9 секунд там. Забирает Нагу Сирену. 2 в 0. ДК ЮА делает мини камбэк. Не можно сказать, что это полный камбэк, но забирает двоих и есть шансы пофармить в чужом лесу. 2500, кстати, у нас уже Лайстилера. На что он копит, я не знаю. Тараска, что ли? Ну, рано. Башера можно взять сейчас. Будет еще один дизайбл. И дамиджа будет побольше. Или же все-таки керасу. Чисто вот так на команду, чтобы резать армор, еще и быть самому жирненькому, плюс здоровенной скоростью атаки. Ну, не знаю, не знаю, что у нас будет делать. Лайфстиллер. Алхимик. 1700. Неистовый Сережа у нас. Фармит просто. Так, и можем посмотреть по общей ценности алхимик у нас 16300. Лайфстиллер всего лишь 9100. Да, алхимик чуть ли не в два раза уделывает у нас по общей ценности лайфстиллера. За лайфстиллером плотненько закрепился у нас бестмастер. И потом идет уже хардлайнер команды ДКЮА. Это у нас Dark Сир. Но не хватает команде ДКЮА хорошего файта 5 на 5 Когда Дарксир поставит стену и стянет просто всех пятерых на стену Кстати, вот видит Алхимик, его подкапывают, кстати Он дает стан, но сразу же попадает в подкоп Карапасин, он, на него не работает, он в БКБ Сыпется, сыпется у нас же сразу же Эээ, Никс И делается ульт от Наги Сирены в рейджай в это время был лайфстиллер И он еще успел запилить бестмастера Но, кстати, вот стена и стяжечка у нас от Дарксира Она дамажит, смотрите, как Лину дамажит тени Ну, ну нет, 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 тени, иллюзии ребят. Просто иллюзии, но 4 в 1 4 1 в пользу, в пользу команды ВВ вот шторма просят добить, просто прилети добей. Вот он так и делает, кстати. Но а, уйдет, да, он уйдет. У него хватит маны, чтобы уйти. Да, 4 в 2 размен. ВВ показывает себя хорошо. Вот, кстати, видит Лину, он сейчас просто с вырезает Лину и уходит. Никс с Свендеты вырезал Лину и отошел. Итого файт 4 в 3 не так уж все и плохо, но счет же 24-18, да и у них алхимик, на него время работает лучше, чем на Но лейстиллер, я надеюсь, не проиграет лейт, им сам лейт уже алхимик, у в этом плане покруче, но только нужно руки и мозги иметь. Так, вот, наблюдаем за мидером команды ДКЮА. Ник у него MX. Смог покупает у нас БН, Фармит у нас. Вот, вся команда собирается в медикаюа. А нет, отправляются они в топ. И хотят, наверное, кого-то в лесу цепануть. Все-таки смог, наверное, будет. Да, смог юзает и идут. Вот, так они же видят, они же видят всю команду. А куда пошел Никс? Непонятно мне, Никс ушел слишком далеко не успеет до конца в вернуться в файт. Вот, кстати, здесь файт. Смотрите, цепляют. Цепляют у нас хорошо, но сразу же отъезжает Бен после того, как у него падает ульт. Смотрите, просто как разносит всех алхимик. Просто. Три в один. Размен три в один и Лайфстиллер просто бежит. Он ничего не может поделать. Вот, подходит у нас алхимик и падает у нас. Падают игроки команды ДК ЮА. 4 в 1, опять. А Не знаю, шанс камбэка, шанс камбэка очень мал, мне уже кажется. Смотрите, уже. Кераса. Кераса, кстати, готовая у нас у алхимика. Просто. И никс встреет. Никс просто встреет. 300 на руках у алхимика. Вот, он покупает рецепт на Керасу. Несет себе Керас. У него... Вот, кстати, красивое число у него в атаке. 111 плюс 111. Так и они идут сносить тауэр. Я думаю, можно даже сносить и два. С такой скоростью просто глиф. Глиф мне непонятный, не успейте вы, ребят, ребят задефать этот тауэр. Он за секунду упал. Так в тайнику у него еще лежит терраса. Вот, а теперь мне интересно его ГПМ. 765 ГПМ у нас у Алхимика. Просто представьте себе, вот они заходят нафига и забирают третий тавер. Глифа уже нету. Алхимик просто стоит в наглую и бьет. А нет, он все-таки боится. Отходит, Бэйн вешает на него. Минус атаку. Вот, смотрите, цепляет у нас. Цепля... А, нага дает слип. Ну, отъезжает Лина, отъезжает. Успевает забрать Лину у нас. Хороший файт, но Никс падает. Появляется стена у Дарксира. Ультует у нас в Алхимика, стягивает. Алхимик падает. И файт 3 в 1 в пользу команды ДК ЮА. Маны нету. Маны нету, чтобы просто догнать уже этого Гондор. Нехваточка маны. Да. 30-22 счет игры. ДК ЮА проигрывает. И наблюдаем, наблюдаем, ребят. За игрой. Да. Алхимика убили, да, ну сейчас же он придет с Кирас, и у него еще 2 500 наверх. Я так понимаю, сейчас он пойдет в Тарасочку вместо вместо Медаса или Латры. Вместо Медаса, наверное, все-таки Тарасочку возьмет и пойдет неистово изничтожать команду ДКЮА. Ну а ДКЮА решаются на то, на то чтобы забрать Рашана, но ласт Лидер, ты же от него не вампиришься. Сложновато будет сложновато. Появляется башер, кстати, у лайфстиллера. Еще 2-300 наверх. Некра появляется. Смотрите, врывается у нас. Врывается у нас Вестмастер. Цепляет, забирает у нас Бейна. Забирает после этого... Нет, Никса просто прячут. Ой, Никса, говорю, из извините. Найкса просто прячут. Вестмастера. И он отъезжает. шторм улетает. Спасается только из-за своей ульты. 2 в 0. И теперь команда ВВ может забрать Рашана, Да, они так и делают. Продается Мидас, Кстати, алхимиками. покупается, наверное, Ривер у нас на Тарасочку. А нет, это просто слот под Слот подаегис. И 4200 на руках. Плюс еще есть байбек. Есть байбек. Да. Фарм. Парм, Алхимик, а вот хочу посмотреть его 208 крипов, кстати, немного добавилось за последнее время. Так, и... Сносит еще в миде Тауэр у нас команда ВВ. Счет 33-22, вот Бэйн немного далековато залез, и Алхимик заходит на ХГ, смотрите, он просто за пару ударов сносит у нас, просто сносит у нас нашего, наш, шторма не сносит, он улетает, но ну, юзает на гаслип. После этого, я думаю, уже Дарксир не выживет, да, Дарксир падает у нас, ультует у нас еще и в нашего любимого ластилера потом сразу же при залете забирает у нас еще шторма, и ластилер делает байбек, будет ли он возвращаться в файт, да, он возвращается в файт, хотят забрать, смотрите, кстати, он забирает, неплохо даже дамажит, а, Егис, ребят, а Егис. Вы забыли про Егиса. Смотрите, как вырезает БХ. Просто. Один на один лайфстиллер. Просто стоит против алхимика. Алхимик, смотрите, просто изничтожает. Он залез в крипа, кстати, у нас. Лайфстиллер. Будет ли он вылазить с него или нет? Нет, они просто спушат им. Спушат коридор, ребят. А это уже проседание по базе. Вот, вылазит у нас Лайстиллер и отходит. Отходит просто. Он не может стоять 1 на 1. 5800, кстати, имеет у нас алхимик на руках. Изничтожает еще одну сторону. <coughs> Глифа нету. Почему они за ним гоняются? Вот а, они хотят его забрать, чтобы не было и байбека. Все, после байбека забирают у нас И можно просто допиливать игру до конца. Я думаю, сейчас последует ГГ от команды DK UA. Здесь уже нету шанса на камбэк. Как бы они хорошо не хотели и не сыграли. Смотрите, вот просто врывается у нас. Просто врывается алхимик, и, э, раздирает все, что есть. Грубо говоря, 6 ударов минус герой. Ну да, стена стоит, но. Ну ничего, нет. Это не, не тот алхимик, что вот бегает. И сейчас. Сейчас в соло заберет тауэр, еще третью сторону. Мега крипов. Да, ульт упал, но он буквально сколько там у него, когда после... Вот, 13 секунд и у него опять идет ульт. Все, три стороны мега крипов. Да, Сережа решает. Напишем. Фразочку. Так. Мега крипс в все стороны. Не знаю, что ждут еще ДК ЮА вариантов вернуться уже нет. Сейчас просто начнут сносить всех крипов, и они не выберутся с-под Столько мега крипов будет сейчас просто, будет неистово мега крипов. Но все базы, все, ГГВП, сдаются нас команда вк И команда ВВ отлично, кстати, Алхимик покупает трофиру. Отлично, что идет. За счет этого ребят. Все. Всем спасибо, сегодняшний день окончен, это был шестой день, регистрация на завтра уже в группе.